судьба. Юра, а там у меня было слово «хоть разбейся». Первым или последним. Хоть разбейся, нам некуда деться. Вот разбейся. Первым есть, хоть разбейся. Больные, это отпущено. Да ну, так послушались. Хорошо. Вот, подумали, только совершенно неожиданно пришли в гости ко мне и предлагают петь. А я говорю, так не до того, что ли, больница. А они вроде организовали. Да ну что вы, у нас же часто приходят и мы танцуют, и поют. Нормально, Да. конечно. Это же нормально, это болезнь. У вас день рождения, да? Кто хочет? Нет, нет, просто. Молодцы такие, что не забыли, Здорово. что вот так приятно всегда. Наших Вы старичков такое пропустили. А можно на бис? На бис еще раз, можно, конечно. Скорее. Людей, которые не слышали еще. Пусть второй раз послушают. Пусть мы третий послушаем. А не боли, не тоскуй, мое сердце, ничего не ищи для себя. Хоть разбейся, нам некуда деться, претерпись, уж такая судьба. И зачем мои редкие слезы, будто кровью сочатся из глаз, стынут льдинки, как от мороза, безнадежные пробил их час. Счастье в прошлом, спасибо, что было, что согрело горячим лучом, осветило, на миг ослепило, прикоснулась щекой и плечом. Сохрани все в памяти сердце, сбереги этот дар для себя. Плачь, не плачь, а нам некуда деться, привыкай, так сложилась судьба. Просто замечательно. Спасибо большое. Стынут льдинками. Льдинками? Льдинками. Стынут льдинками. Я чувствую, что не хватает слова, а у меня Ты думаешь, льдинками. как это хорошо. И все. Из всего моего творчества в 13 сборников. У меня 13 сборников. Из них вот он выбрал этот романс. Ему понравился, он написал музыку. Так остальные тоже надо. Ну, потихонечку Ну, он будем очень много стараться. пишет на разных. Она написала такие слова. А кто это? Любовь Осипова, ей 40 Не лет. знаю, Осипова не знаю. Но она нигде не печатается, ничего. А так, стихи ее. Спойте, а я текст послушаю. И я тобою живу, любя, и скучаю, когда нет рядом. Песня нежности ты моя, вдохновляешь одним лишь взглядом. Этот взгляд удивительный глаз, душу радостью вновь согреет. Повторю тебе много раз, что с тобой моя жизнь светлее. Синий вечер, как легкий шелк, опускается нам на плечи. Очень долго к тебе я шел, чтобы вместе зажгли мы свечи. Этот взгляд удивительный глаз, душу радостью вновь согреет. Повторю тебе много раз, что с тобой моя жизнь светлее. Я целую твою ладонь и к щеке своей прижимаю. Ты мой самый волшебный сон, счастья большего не желаю. Этот взгляд удивительный глаз, душу радостью вновь согреет. Повторю тебе много раз, что с тобой моя жизнь светлее. Этот взгляд удивительный глаз, душу радостью вновь согреет. Повторю тебе много раз, что с тобой
моя жизнь светлее, повторю тебе много раз, что с тобой моя жизнь светлее. Надо же, а стихи-то мужские, да? А написала Вот женщина. Женщина написала. Вот она, видите, как она пишет для мужчины. Но есть же талантливые люди. Потому что Адам и Ева, встретились Адам и Ева. Я написала поэму, из них мужских, там мужских стихов больше, чем женских. Попросим Что прочитать его. мужчина, что женщина. Да. А наизусть вы знаете, да? Помните? Помню. Прочтите что-нибудь? Могу. Если вам интересно. могу. Интересно. Она не длинная. Она не длинная. Сейчас. Сразу встать захотелось, чтобы читать так. Потому что вроде как подъем души какой-то нужен, чтобы прочесть. Поэма называется «Дуэт Адама и Евы». Первый раздел. Рай. Стихотворение номер 1. Кто побывал в раю? Скажите. Я скажу. Теперь нам это докажите. Докажу. Я не один там был, а с милой подтвердит. И кто полюбит так, как мы, вот в рай взлетит. Стихотворение номер 2. В этом же разделе рай. Вот и все. Больше нет со мной рая. И жилье, и житье – все мое. Только сердце кричит, умирая. Я рыдал, провожая ее. И она, знаю я, трепетала. Взмах руки взвелась к небесам. В рай со мной она также летала. Наш поклон на земле чудесам. Второй раздел. И как я жил. Стихотворение номер 3. И как я жил, ее не зная. Богиня, но она земная. Пришла, как яркий день весенний, как Пасха, праздник воскресенья, как ангел счастья и спасения. И попадаю в ее сень я. Ото всего уже уставший и ни о чем уж не мечтавший. Она мой скепсис отменила, ладошкой радость приманила, глаза ласкают и сияют, лицо свет мира осеняет. Узор свой жесты в речь вплетают, сладчайший голос тает, тает. Лишь трехминутное общение, а вызывает восхищение, желание встречи, продолжения. Она уходит, к сожалению, она ушла. В душе затмение, она ушла, и чувств смятение. Стихотворение номер 4 в том же разделе «И как я жил». Я весь пропитан ее солнцем. Ее игривость ветерка заходит в форточку оконца и веет аромат цветка. Смешное, что сейчас прочтете. Свой возраст в чемодан кладу. Опять гимнастика в почете, и не боюсь, что упаду. Четвертое стихотворение номер 4. Как воздух ты необходима, всегда, везде со мною будь. С тобой легко, спокойно, дивно, не потеряйся где-нибудь. Новый раздел. Река любви и океан вселенной. Стихотворение номер 6. Сам Бог нас свел, как дар друг другу. Ты мой, тебе моя рука. Ты будешь верным мне супругом, и я твоя, любви река. Купайся в волю
Путешествуй. Наш льготный на двоих билет. Ты чист душой, во всем божествен. Мы будем счастливы 100 лет. Согласна, ясно, несомненно, огромный ты, рост до небес. Потребен океан вселенной для столь особенных телес. Оттуда, сверху, свысока, моя река мелка, узка, моя рука невелика, хотя мягка, легка, крепка. И я на небушко летаю, но жить желаю на земле. Лес, речку, дом предпочитаю, люблю метели в феврале. Всю жизнь ждала такого счастья. Коснусь желанных рук и рай. С высот опаснее упасть нам. Твори судьбу и выбирай. А самолетами летают, хоть жертв от них, ой-ой, не счесть. Луну достали, обретают. За МЧС, за МКС и МЧС, в кавычках, а снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева, а снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава. В кавычки закрываются из песни. Это было 6-е стихотворение. Теперь стихотворение номер 7. Ты сама стихотворение, ты поэзия сама. То бунтуешь, то смирение. От тебя я без ума. Все прекрасно, вдохновенно, что исходит от тебя. Утонченно, незабвенно. Счастье жить, тебя любя. Стихотворение номер 8. Бушует океан вселенной от столь особенных словес. Грохочут волны в буре пенной. Где потерялся наш пловец? Земная женщина пленила. Поет он песнь, гимн даже. Поет он гимн реке любви. Двух стихотворцев что сроднило? Взаимность. Приходи, зови, поэзия. В сердцах живи, с планетой в космосе плыви. Стихотворение номер 9. Она и в космосе своя, как будто там ее семья. Все замечает, отмечает и на вопросы отвечает. Хотел бы с ней всегда быть я. Нет, всегда хотел бы я всегда быть с ней. Рифма там, не так я прочла. С ней надо заканчивать. Всегда быть с ней. И чтобы она была моей. Это было 9-е. 10-е. Звезда называется. Ты звезду мне подарила, что была к тебе одной, а потом ее делила между собой и между мной. И лежат две половинки рядом вместе, как одна. Не семья, а жизнь картинка. Будут лучше времена. 11. Номер 11. Изнемогаю без нее, изнемогаю с ней от счастья, и сердце ввысь растет мое, делюсь им с ней, все на 2 части. Номер потеряла. 12. Зачем тоскуешь? Приходил бы, когда я очень занята. Живи легко, спокойно, дивно, надежно, счастье, красота. Номер 13. Название раздела. Там была река любви, океан вселенной, а теперь эпоха. Эпоха с милым жизни кодом.
кода, то есть завершение жизни кода, как ни была бы она кратка. Сверхизумительная ода, минута вместе нам сладка. В ТП для встреч дана свобода. ТП-тропа легка, гладка. Что телепатия и природа? ТП телепатия. Там буквами крупными написано. Что телепатия и природа? Реальность эта так редка. Хоть так бы, хоть так, хоть год бы, хоть полгода ждать долго нового витка. Это 13, и дальше конец, значит, как же он? Кода поэмы, то есть конец поэмы, заключение, завершение. Кода поэмы. Все, что могу, умею и имею, тебе на благо я отдам. И наконец-то станешь ты моею. Мне, королева Ева, всем мадам. Дуэт, нет. Запретных яблок мы не ели. Дуэт о счастье честно спели. От сожалений не страдали. Нас ждут времен такие дали. И послесловие, последние строчки. Любви все возрасты покорны, в кавычках, в скобках, А.С. Великий Пушкин старым не был, но знал закон земли, власть неба. Все. Ну, у вас и память потрясающая. Нашел. И осенняя грусть непогоды стороною пускай нас обходит. Лето в самом цвету, сердце верит в мечту, а в глазах озорство, а в ночи колдовство. Клясть судьбу ни к чему, сдать счета, ну кому? Мы ведь сами ее выбирали и полсрока уже отыграли. Но еще поживем, пошумим и себя, и других удивим. Всем обидам назло, скажем, нам повезло. На земле этой все-таки жить и страдать, и мечтать, и любить. Мы еще хоть куда, а что нам наши года? Мы еще поживем, пошумим и себя, и других удивим. Всем обидам назло, скажем, нам повезло.